прошлой серии «Бедной Насти». Немедленно отойти от него! Проклятие. Проклятие из рода в род переходит. Господи, когда же это прекратится? Калиновская сбежала. Как? Не извольте беспокоиться. У себя в уезде мы любого найдем. Человек не иголка. Как-нибудь да проявится. Тут мы его и... Действуйте. Анна ответила согласием на мое предложение. Вы первый, кто знал об этом. Маменька, я Михаила люблю настоящего. А Куров было лишь детское увлечение. Ты хочешь сказать, что мой отец... Может быть, и мне отцом приходится, а Марфа матерью. Речь идет о репутации моей дочери. Ваш бывший управляющий распространяет нелепые слухи. Карл Модестович охоч до сплетен. Ну, слава богу. Конечно, я же знал. Вы и Лиза не могли. Все это гнусная ложь. Петр Михайлович, я бы очень хотел вас успокоить. Но на этот раз он не лжет. Что? Это правда. Как ты посмел, мерзавец? Позвольте мне объяснить. Лиза и я... Ты сейчас мне будешь рассказывать, что вы влюблены в друг друга? Что поэтому ты и она... Нет. Нет. Мы друг друга не любим. Ты поешь о любви? Сказать по правде, да. Если бы я не знала твоего характера, могла бы подумать, что ты влюблена. Вот именно. И виноват в этом твой братец. А что он такого натворил? Я влюбилась в него по уши. Так вот почему у него как будто крылья за спиной в последнее время. Счастливый ходит. Я вот что думаю, Наташечка, разрешат ли нам пожениться? Почему тебя это беспокоит? Ну, потому что ты скоро выйдешь замуж за Андрея, и мы с тобой станем близкими родственниками. Пустое, Лиза. Можешь не переживать. Почему? Я не уверена, что хочу выйти замуж за Андрея. Здравствуйте. Соня, вы ли это? Здравствуйте, Анна. Здравствуйте. Я вас едва узнала. Вы будто повзрослели. Не думаю. Ну, разве что чуть-чуть. А что-нибудь случилось? Вы приехали вслед за своим батюшкой. Разве папенька здесь? Ой, я даже не знала. Помоги. Я приехала, потому что узнала кое-что про Карла Модестовича. Пойдем. Это правда, что он теперь не ваш управляющий? Да, это правда. А вы приехали для того, чтобы узнать именно это? А как вы думаете, Владимир Иванович возьмет к себе в управляющие Никиту? У Ольги есть приют, а у нас покой. Не стоит ли повременить, господа? Рановато праздновать победу. Мне тоже интересно знать, где госпожа Калиновская. Мне не жаль, что огонь, закипевший в крови, мое сердце сжигал
когда-то я жил без любви, но мне жаль, что я мало любил. Все-таки тебя люблю, душа моя, при имени твоем трепещет, печаль по-прежнему сжимает грудь мою. Я за тебя, Создателя, молю, я за тебя, Создателя, молю. Как вы посмели, Репнин, лгать своему императору? Я приказывал вам смотреть за моим сыном. Но, очевидно, мое доверие для вас пустой звук. Вы дадите ответ за ложь и предательство. Вас ждет суд, Репнин. Слушаюсь, Ваше Величество. Не делайте для меня исключения и накажите по всей строгости, как и Репнина. Как вы смеете дерзить мне после того, что натворили? Вы, мой сын, наследник престола, сбегаете, как мальчишка из дворца. С кем? С преступницей, посмевшей ослушаться приказа императора. Я хотел бы поговорить наедине, отец. Князь, оставьте нас! Ваше Величество. Молчать! Как вы умудряетесь, Репнин, служить мне и одновременно потворствовать прихотям моего сына? Иногда августейшие особы никак не могут найти общий язык, даже будучи очень близкими родственниками. Идите, Репнин. Но не рассчитывайте, что я изменю свое решение. Вы предали своего государя и отправитесь под суд. Слушаюсь, Ваше Величество. Оставьте нас. Ну что ж, давай поговорим по душам. Что, ты совсем не любишь Андрея? Отчего же люблю? И очень сильно. Поэтому мне так тяжело. Но я не знаю, смогу ли я простить ему даже после свадьбы, что его первенца родит Татьяна. Мне очень жаль. Но разве мы все не ошибаемся? Когда-нибудь совершала поступки, о которых теперь жалеешь? Совершала. Понимаешь, я раньше думала, что моя любовь к Андрею – это романтический идеал. Сейчас все в моей жизни перевернулось, и я не знаю, что такое истинная любовь. Мне кажется, истинная любовь – это прощение и понимание. Но я не смогу ни простить и не понять, зачем Андрей спал с Татьяной. Наверное, тебе не нужно выходить за него замуж. Как бы мне хотелось знать ответ на этот вопрос. Ты найдешь ответ. Ты всегда поступаешь правильно. Кстати, единственная из всех, кого я знаю.
Поэтому я хочу, чтобы ты стала моей родственницей, так или иначе. Ты становишься мудрой не по годам? Да. Потому что я влюблена. Ну надо же, я тоже об этом думала. Да? Да. И уже поговорила об этом с Владимиром. Отправила даже записку Никите. Я думаю, из Никиты получится прекрасный управляющий. Вот и хорошо. Он будет при деле, обеспечит себя, жену. Да. Ну как же это великодушно с вашей стороны. Проделать такой огромный путь ради Никиты. Он такой добрый, благородный. Я думаю, это вы добрая и благородная. Я слышала, вы носите гостинцы крестьянским детям. Ну, это должен делать каждый. Не думаю, что это может делать каждый. Ну, раз уж вы приехали, может быть, останетесь, отобедайте с нами. Ой, что вы, мне надо ехать, меня дома хватится. Ну, пожалуйста. Вы, наверное, замерзли? Нет, мне не холодно. А давайте я вам сейчас принесу рукавицы, шерстяные рукавицы. Это, поверьте, самое меньшее, что я сейчас могу для вас сделать. Подождите минуточку. Спасибо вам, Анна. Бедный Никита. Снова на него напасти свалились. Про какие напасти ты говоришь? Неужто вы не слыхали, барышня? Есть у него большая любовь. А я слухам не верю. Ну и зря, то бы знали, что Никитино сердце разбито нашей прелестницей Анной. Никита любит Анну? Мне понятны ваши чувства. На вашем месте я сказал бы то же самое. Ты взял ее силой. Как могли вы такое подумать, Петр Михайлович? Я всегда уважал Лизу. После ее нелепого замужества я испытывал к ней сочувствие. Все это только слова. Ты воспользовался ее слабостью. Я прошу вас, успокойтесь. Я попытаюсь все объяснить. Это случилось в ночь после той позорной дуэли. После дуэли? Из-за другой женщины? И ты решил утешиться моей дочери? Выслушайте меня. Мерзавец. Выслушайте меня. Лиза появилась внезапно, когда я места не находил себе. Она плакала и молила о помощи. Это случилось в день, когда пришел отказ в разводе с Забалуевым. Мы разговаривали в моей комнате. Уж не хочешь ли ты сказать, что моя дочь сама предложила себя тебе? Мне что, следует винить только ее? Не нужно никого винить, Петр Михайлович. Давайте сядем и поговорим спокойно. Спокойно? Я прошу вас, поймите. Мы оба были в отчаянии. Мы не знали, как помочь друг другу. Может, мне следует поблагодарить тебя за помощь моей дочери? Да нет же, это была ошибка. Я прошу вас, поймите. Я сожалею о том, что произошло. К черту. Уже ничего не поправишь. И мне нет до твоих сожалений. Ты опозорил мою семью. И я сделаю все, чтобы до конца жизни ты расплачивался за свою ошибку. Ой. Угу. На ловца и зверь бежит. Мишель, мы как раз о тебе говорили. Представляю, какие комплименты ты отвешивала в мой адрес. Да? Сказала Лизе, что ты закопал в снег мою любимую куклу. Да. Так я и думал. Не верьте ни единому ее слову. Мишель, ваша сестра не сказала о вас ни единого дурного слова. Но будет время, я вам перескажу очень много интересного о нем. Да? А пока оставлю вас наедине. Садитесь. Случилось что-то?
Что-то ужасное? Императору стало все известно об Ольге Калиновской. Господи, что же теперь будет? Скорее всего, меня ждет тюрьма и ссылка. Не может быть. Нужно бежать, Миша. За границу, ведь там ваши родители. Это невозможно. Для дворянина, верой и правдой, служившего царю и отечеству. Ну, ведь должен быть какой-то выход. Его нет. Я не могу ослушаться государя. Но поверьте, разлука с вами будет невыносима. Я поеду за вами куда угодно, в Сибирь. Вы обрекаете себя на муки и лишения. Тамошняя жизнь ужасна. Я не желаю ничего слышать. Для меня не важно. Не важно, куда ехать. Главное, чтобы вы были рядом. Вы удивительная, Лиза. Снега Сибири растаяли бы от вашей любви, но я не могу принять вашей жертвы. Разумеется, не можете, но вы останетесь здесь. У моего отца есть влиятельные знакомые. Князь Голицын, граф Киселев. И даже сам император иногда прислушивается к их мнению. В деле об Ольге Калиновской он никого никогда не станет слушать. И все-таки я поговорю с папенькой. Он может нам помочь. Никита любит Анну? Конечно. Он всегда ее любил. Представляете, что его ждет, если он станет нашим управляющим? Каждый день видеть ее, слышать ее голос. Да, впрочем, долго он здесь не продержится. Какой из Никиты управляющий? Ну, будет крутиться вокруг Анькиной юбки. Да неправда. Никита любую работу делает на совесть. Когда же это, барышня? Вы его так хорошо узнали. Да он у нас в доме любую работу делает. У него и руки золотые, и сердце доброе. У вас в доме нет его зазнобы Анны. Ой, бедняжка Татьяна. Вся изведется от ревности. Соня! Соня! Я же вам варежки принесла. Что же на меня-то не дождалась? Может, ты ей что-нибудь наговорила? Вот еще. Учти, будешь много подозревать, морщины появятся. Боже мой, Петя. Да неужели этот лиходей Карл Модестович сказал правду? Владимир подтвердил. Ой. Он и Лиза, они были вместе. Да боже мой. Зачем? Он же ее не любит. Ай, черт возьми, она сама пришла к нему. А он и рад стараться. Ох, бесовское отродье. Маша, не надо возмущаться, надо что-то предпринимать и как можно скорее. Ничего не надо предпринимать. У Лизы хорошая партия. Князь Репнин. Великолепная партия. О чем ты говоришь? Он ведь тут же откажется, как только узнает. Не преувеличивай. Лизавета была замужем. И князь Репнин прекрасно знает, что берет не невинную девицу. Нельзя одним обманом прикрывать другой. Он ведь все равно потом узнает. Этот шулер разнесет по всему уезду. Ну, молчание Модестовича можно легко купить. Что легко покупается, так же легко и продается. У немца ассигнации вместо совести. Это ты прав. Но у меня есть другой способ его припугнуть. А Лизу надо поскорее выдать замуж. Маша, на обмане далеко не уедешь. На обмане далеко не уедешь. А ты меня мало обманывал. А вот вернулся же домой, в тепло, в уют. Маша, здесь совсем другое дело. Лиза не я. Она переспала с мужчиной. Она пустилась во все тяжкие.
Перестань винить Лизу. Если у самого рыльца в пуху. Лиза пустилась во все тяжкие, когда узнала о твоих изменах. Чушь! Чушь! Все это произошло, когда ей было отказано в разводе. Кто выдал замуж за это чудовище? На тебе грех, что она стала гулящей. Вы назвали меня гулящей? Владимир, что-нибудь случилось? Вы с Петром Михайловичем так громко о чем-то спорили. Да. Мы говорили о Лизе. А Лизе? Она что, снова попала в переделку? Да. Ну почему с ней? Постоянно случаются какие-то истории. То ее сычиха похитит, то она у Марфы окажется. А уж об этом ужасном браке с Забалуевым я вообще не говорю. Во многих ее бедах виноват я. Ну почему? Вы действительно были наречены с нею с детства. И Петр Михайлович, дядюшка желали этого брака, но твоей вины в этом нет, потому что она вышла замуж за Забалуева. Анечка, я бы очень хотел, чтобы ты меня поняла. Да что с тобой? Я все понимаю, вы были друзьями и всегда будете. Ну скажи мне, что произошло с Лизой? Может быть, мы вместе поможем ей? Зачем пожаловали, Карл Модестович? Где Варя? Как решили попрощаться с Варварой? А она в деревню отпущена. С роднёй повидаться. А я еще никуда не уезжаю. Ну кто ж так самовар раздувает? Неумеха. Какая есть. А впрочем, вы мне больше не указ. В Долгорукий командуете. Как ты, Поля, расхрабрилась. У нас теперь будет добрый управляющий. Не чита вам. Кто таков? Никита. Как? Никита, неужто запамятовали? Никитка? Барин что, спятил? Нет, он и впрямь дурак. Никитка же грамоте не обучен. Он же ни читать, ни писать не умеет. А считать так тем более. Или барон думает, что если Никита добрый малый, то он и хозяйство вести сможет? Да он же, дурень, всю дворню и крестьян всех распустит. Ты посмотри, как при мне нечистом на руку поместье процветает. Какие вы все гладкие да сытые ходите. Какая на вас одежда? Откуда это все? Откуда прибыли в хозяйстве? Не от вора ли Карла Модестовича? Ну, впрочем, что мне до этого? У меня, прежде чем я уеду, еще одно дельце осталось. Я ведь, Поленька, по твою душу. Приставать будете? Нет, Полька. Не угадала. Хочу, чтобы ты мне ответила. Как же у тебя совести хватило так предать меня?
Софья Петровна! Софья Петровна! Что ж вы, барышня, одна в лесу, и не боязно вам? Скучно в усадьбе-то. А Лиза и князь Репнин предпочитают прогулки вдвоем. В тоненьких перчаточках. Замерзнете. Да мне не холодно. А почему вы такая расстроенная? Обидел вас кто? Я встретила охотников в лесу. Они везли убитого лося. Вот я и расчувствовалась. Вечно я за какой-то глупости переживаю. Это не глупость. Просто у вас сердце доброе. А ты куда направляешься-то? А я в поместье, к барону Корфу. Записку получил. А, я знаю, тебя управляющим хотят сделать. А вы откуда знаете? Да я слышала случайно. Вы ездили в поместье, чтобы просить за меня? Ну, скажи на милость, зачем нужен был этот спектакль с Калиновской? Боже, да я хотел отправить ее в Польшу! Вот как? Так это, следуя вашей воле, Корф и Репнин инсценировали ее смерть, а потом спрятали. Это, следуя вашей воле, они совершили предательство. Да это же невозможно! Вам везде чудятся заговоры. Я же говорил, что не люблю ее, а вы не хотели это слышать. Я говорил, что она мне не нужна, а вы решили ее арестовать. Да. Такова моя воля. Воля императора. Да кроме того, чтобы император, вы еще и отец! Мой отец. Я понимаю, к чему вы клоните. Вы попросили своих друзей солгать ради вас, а теперь хотите, чтобы я простил их? Но в этом виноват я. Один. Они выполняли мой приказ. Вы запамятовали, Александр Николаевич. С вас другой спрос, нежели с моих подданных. Спрос? Но тогда он должен быть со всех одинаков. Боже мой, отец, так как же вы не поймете? Люди не фигуры на шахматной доске пред августейшей особой. Нет, если к ним относиться как к пешкам, ими будет двигать только одно – страх. Какими чудовищными глупостями забил твою голову Жуковский. Если это и глупости, то виноват в них не Жуковский, а вы. Повторите еще раз, как вы меня назвали? Петя, я думаю, мы продолжим без Лизы. Ну отчего же? Она женщина взрослая, может отвечать за свои поступки. Могу я наконец понять, о чем речь? Мы говорим о ночи, которую ты провела в спальне у Корфа. Откуда вам это известно? Неужели Владимир так низко пал? Какая разница, откуда? Известно нам, значит, станет известно другим. Лиза, успокойся, все не так страшно. Не надо ее успокаивать.
Она опозорила нашу семью. Вы смеете говорить о позоре? Вы оба... Лиза, держи себя в руках. Мы твои родители. И нам совсем не безразлично, что о нас скажут потом воспитавших. Гулящую девку. Так вы хотели сказать? Если тебе наплевать на родителей, подумай о сестре. Кто ее возьмет замуж после этого позора? Вот как? Я должна была думать о Соне. А кто-нибудь из вас подумал обо мне? Может быть, вы, маменька, когда выдавали меня замуж? Или вы, отец, когда развлекались с Марфой? Замолчи! И вы смеете меня обвинять, когда все сделали сами? Смею, я смею тебя обвинять, как ты посмела спать с мужчиной, который не был мужем твоим. Потому что у меня не было другого выхода. Когда пришло письмо из канцелярии государя, я кинулась к Владимиру, потому что мне нужна была хоть капельку любви и сострадания. Ну почему? Почему к нему? Потому что я искала поддержки у вас, отец, и вы не помогли мне. Когда пришло письмо, вы сказали, что ничем не можете мне помочь. Да, и никто не смог бы. И что вы думаете? Я чувствовала, что на всю жизнь связана с этим стариком. И неужели вы не думали, что это выше моих сил? Лиза, мне жаль. Я всего лишь хотела узнать, как это быть с любимым мужчиной. И как вы можете обвинять меня, когда сами обрекли меня на такую жизнь. И вы заставили меня пойти к Владимиру. Вы, маменька, и вы, отец, когда отказались мне помочь, позаботиться обо мне. Лиз, что ты говоришь? Мне жаль. Вот оно как выходит. Сама Софья Петровна Долгорукая за меня просит. А что тут удивительного? Ты скоро женишься, у тебя будет жена, ребенок. Я думала, тебе нужна хорошая работа. Ты человек вольный, а вольным трудно найти доходное место. Да и Владимир Иванович получит прекрасного управляющего. Спасибо, барышня. Да не мне одной эта мысль в голову пришла. Ты сам-то рад, что можешь вернуться туда? Конечно. Поместье мне как родное, крестьяне как семья. Уж не там ли твоя зазноба живет? Зазноба. Я ведь о ней даже не вспомнил. Не верится. Ты знаешь, а так бывает. Вот взять Лизу, например. Сколько она сохла по Владимиру Ивановичу. Измучилась вся. А ведь влюбилась в князя Репнина. А вы скоро с Татьяной туда переезжаете? А вот я сейчас и буду с барином об этом говорить. Мне будет не хватать тебя. Мне вас тоже. Мне из-за этого уезжать-то жаль. Ну да, вы ко мне заезжайте. И я буду к вам наведываться. Еще увидимся. Непременно заеду. Князь, Лиза, не берут меня на прогулки, буду к тебе ездить. Ну, прощайте, барышня. Прощайте, барышня. Только троньте. Супом обварю. А кому ты нужна, глупая? Хочу лишь, чтоб знала ты. Я тебе ничего не прощу. И ничего не забуду. Ой-ой-ой, испугалась я тебе. Обещал золотые горы, денег, волю, славу. И что? Ну, у вас теперь Поля новый управляющий. Он человек добрый, отзывчивый и наверняка щедрый. Ты приласкайся к нему, приласкайся. Тебе ведь не впервые с собой торговать. Эх, дура ты, Полька. Все бы у тебя было, что б твоя душа не пожелала. Теперь все. Конец тебе. Зря ты барину рассказала, что я тайну Калиновской узнал.
Ох, зря. Вы учили меня, что мои поступки влияют на судьбы других людей. Что вы имеете в виду? А вы помните моего наставника, капитана Мердера? У него еще случился сердечный приступ. Ну как же, Мердер. Разумеется, помню. Вы доставляли ему немало огорчений своими ленностью и неспособностью сосредоточиться. Да-да, именно так вы и говорили. Вы тогда использовали его болезнь, чтобы преподать урок мне? Да, да. И ты прекрасно усвоил его. После того, как он слег, ты плакал сутки напролет. Да-да, я винил в его болезни себя после ваших слов. Именно тогда я и понял, что мои поступки могут повлиять на судьбы других людей. Не понимаю. Как связан твой бывший воспитатель с Ольгой Калиновской? Отец, только я был в ответе за ее действия. Каким образом? Когда я прощался с ней, я сказал, что никогда ее не забуду. Я дал ей повод, и она вернулась в Россию. И поскольку все это началось из-за меня, именно я должен был положить этому конец. Отец, это был мой долг – помочь ей спастись. До того момента, как бы ее бросили в тюрьму или убили. Саша, ты ищешь себе оправдания. Нет, напротив. Я просто пытаюсь объяснить, почему я это сделал. Я готов понести любое наказание, какое вы скажете. Но если я сейчас не буду отвечать за свои действия, я никогда не стану достойным монархом. Хорошо. Но объясни, как мне следует поступить с вашими друзьями? Подданные должны исполнять приказы императора. Они исполняли мои приказы и рисковали свою жизнью и свободой, чтобы защитить меня. И в этом смысле они были самыми преданными из подданных. И как, по-вашему, что я должен сделать с этими самыми преданными из подданных? А это можете решить только вы, отец. В ближайшие дни я буду в Гатчине. Там продолжим наш разговор. Вы будете хорошим императором. Что касается Корфа и Репнина, ваших друзей, я подумаю об этом. Я очень люблю тебя, Анна. Ну скажи, что тебя так беспокоит?
Какая милая картина. Придется ее разрушить. Вы опять врываетесь без доклада. Что вы вообще делаете в моем доме? Я вам, кажется, уже отказал. И если вы сейчас же... Умерьте свой пыл, господин барон. Вы обвиняетесь в государственной измене. Да-да-да. Да-да-да. В государственной измене, вы слышали? И на сей раз вам не выкрутиться. И в чем же именно меня обвиняют? В укрывательстве Ольги Калиновской. Ольга Калиновская мертва. Вам не надоело обвинять меня в одном и том же? Что вы, совсем нет. Нет, это меня развлекает. И потом, и вы, и я знаем, что Ольга Калиновская вовсе не мертва. У вас нет доказательств. Как это нет, как это нет. А зачем, по-вашему, мы сюда явились? Внимательно следите за моей рукой. Оп-ля. А вас не спрашивают, заступница. Вот оно, необходимое доказательство вашего предательства. Каким же образом? Этот крест доказывает, что я укрывал Калиновскую. Ну, крестик-то католический, Владимир Иванович. А найден в вашем доме. Ну и что с того? У меня управляющий немец. Ну, немец этот крестик видел и за свой не признал. Вот мы и решили. Ну, хватит. Да. Собирайтесь в дорогу, барон. Вы арестованы.